Камин в доме – это не только атмосфера уюта, но и функциональное решение. Современные камины могут быть дровяными, газовыми и электрическими, и каждый создает особый микроклимат. Я, как архитектор, для своих домов в первую очередь учитываю безопасность. При правильном размещении и правильной системе дымоудаления камины безопасны даже в деревянных домах. Современные камины способны обогревать не только одну комнату, а несколько, распределяя теплый воздух или воду по всему дому. Закрытые топки помогают эффективно сохранять тепло и экономить на отоплении. С помощью камина я задаю в доме смысловой центр гостиной, как символ семейного единства. Дизайн и расположение камина создает атмосферу всему дому и делает пространство по-настоящему гостеприимным. Я архитектор Ольга Британ. Всегда предусматриваю камин на этапе создания архитектуры дома, учитывая технические детали и гармонию с интерьером.